Там рэп должно быть на экране. Да, да, да. И все. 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 Приготовились. Thank you.
Послушайте, прошу, что старому случилось, когда ему гулять за благо рассудилось. Он ехал на осле, а следом парень шел, и только лишь с горы они спустились в дом, прохожий осудил тот час его навстречу. Ах, как ты маму даешь бресть толь далече! Старик сошел с осла и сына посадил, и только лишь за ним десяток раз ступил, то люди начали указывать местами. Такими вот весь мир наполнен дураками. Не можно ли на осле им ехать обоим? Старик к ребенку сел и едет вместе с ним. Однако чуть минул местечко половину, весь рынок закричал, что мучишь так скотину. Тогда старик осла домой поворотил и скуки не стерпя себе проговорил: как стану я смотреть на все людские речи, то будет и осла хвалить себе на плечи. Thank you.
мчиться смело. Со гневом я вскричал: «Согрей, обмерзло тело!» Сквозь дверь он отвечал: «Чего ты устрашился? Я мальчик, чуть дышу. Я ночью заблудился, обмок и весь дрожу». Тогда мне жалко стало, я свечку засветил, немедленше немало к себе его впустил. Увидел, что крылами он машет за спиной, колчан набит стрелами, лук стянут тетивой. Жалея о несчастье, огонь я разложил и при таком ненастье к камину посадил. Я теплыми руками холодные руки мял, я крылья и с кудрями до суха выжимал. Он чуть лишь ободрился, каков-то молвил лук, в дожде чуть повредился и словом стрелил вдруг. Тут грудь пообразила приострая стрела и сильно уязвила, как злобная пчела. Он громко рассмеялся и тотчас заплясал. «Чего ты испугался?» — с насмешкой сказал. «Мой лук еще годится и цел, и с тетивой. Ты будешь век кружиться, отныне хозяин мой». Ты ангел воплотил.
лучше, ты бесплотен. Ты скачешь и поешь, свободен, беззаботен. Что видишь, все твое, везде в своем дому. Не просишь ни о чем, не должен никому. Thank you.
Я знак бессмертия себе воздвигну превыше пирамид и крепче меди, что бурный аквилон сотреть не может ни множество веков, ни едка древность. Не вовсе я умру, но смерть оставит великую часть мою, как жизнь скончаю. Я буду возрастать повсюду славой, пока великий не владеет светом, где быстрыми шумит струями Афи, где давность царствовала в простом народе. Отечество мое молчать не будет, что мне беззнатный род препятствовал небу, чтоб вместе мы дали стихи иольских и первым звенеть алцевской лирой. Гордися праведной заслугой, муза, и увенчай главу дельфийским лавром. Нарубай.